Всем привет! Сейчас мы пробуем заезжать на эту яму, которую предположительно мы не могли покорить на этой машине, потому что у нас и века низкорамник, очень низко висит все. И здесь посмотрите в этой яме. Во-первых, перепад высоты очень большой, очень угол большой наклона. Вот здесь, соответственно, низко там, низко в самой яме и сверху еще перешеек. Большая опасность, что мы бак можем пробить, просто здесь брюхом сесть. И плюс у нас реактивные штанги снизу висят машины. Есть некоторые затруднения в этом. Ну и плюс, почему-то мы не догадались с самого начала померить высоту проема. И здесь Олег намерил 4, сколько? 4,20. Короче, машина со свистом должна по высоте пройти. Но может быть проблема, что мы здесь не пройдем. Сейчас, так как машина полностью на пневматической подвеске, будем играть передней осью, задней тележкой, будем поднимать и опускать и попробуем аккуратненько, потихонечку вот здесь вот это все переехать. Благо, пневмоподвеска позволяет такие штуки вытворять. Пойдемте попробуем. Самый пульт. Выбираем переднюю ось и, соответственно, нажимаем кнопочку подъема. Друзья, смотрите, подвеска еще не до конца поднята, и здесь у нас, ну сколько, сантиметров 5 еще до кронштейна бака. Здесь, в принципе, прошли. Ну что, друзья, сейчас мы выжидаем, пока у нас немножечко остынет антифриз, остынет двигатель в веке, потому что этот самый антифриз нам придется сливать, ибо менять мы будем термостат. Ну, купили сразу на доливку 20 литров антифриза, ну и плюс у нас уже не хватало, там лампочка загорелась из-за того, что низкий уровень. Одно место утечки мы уже нашли, будем надеяться, что внутрь двигателя у нас еще ничего не утекает из антифриза. Дальше 2 новых диска купил, но это тоже попозже расскажу в другом видео. Также в другом видео мы расскажем про бак. Мы заказали новый люминиевый бак, почти на 800 литров, специально для нашего Царьмана. Сегодня мы, помимо того, что меняем термостат, сегодня нам нужно будет еще поменять масло. На мобиле я уже езжу много-много лет и на легковых, и на грузовых машинах. Многие отписали, что Мишаня, зачем ты льешь MX Extra 10 V40, ведь оно не подходит для этого двигателя, для курсора 13-го. Ребята, я уже объяснял для чего. Дело в том, что я не знаю, насколько двигатель в хорошем состоянии, жрет ли он масло. Если двигатель в худо-бедном приемлемом состоянии, то мы, соответственно, уже будем заливать Delvo синтетику, идеально подходящую для этого мотора. Но пока остановимся на этом масле. Друзья, и проведем небольшой конкурс на призы от компании Mobil. 3 счастливчикам достанутся фирменные кепки и пауэрбанки. Условия конкурса довольно просты. В комментариях под это видео нужно будет написать какую-нибудь интересную историю, связанную с ремонтом грузовиков или автобусов, которые происходили с вами. Авторы 3 самых интересных историй получат вышеуказанные призы. Но для того, чтобы мы определили этих счастливчиков, также под постом с маслом Mobil в моем инстаграме продублируйте, пожалуйста, свою историю, потому что из YouTube с автором сообщений связаться невозможно, а вот из инстаграма я с вами связаться смогу в случае, если вы это все выиграете. Так, ну что, други мои, остыл у нас антифриз, остыл движок, сейчас будем сливать. Но прежде чем мы все это покажем, в общем, это у нас баклажки, сюда мы будем антифриз сливать, инструменты, фильтры, термостат, прокладки, кран уровня пола, еще кабины надо поменять, масло, гайки колесные. Погнали под машину. Я потому что еще не показывал техническое общее состояние машин. Давайте быстренько прогуляемся, я вам значит, поведаю. Вот здесь будем откручивать пробку, сливать антифриз. Дальше по передку видно, что шкворни здесь шприцевались. Далее, значит, здесь резиночки, втулочки, ну, в трещинках, но пока еще живые. Значит, очень
Маленькие здесь подушки, пневмоподвески кабины. Подушки здесь в трещинах. Подушки, естественно, под замену. Их нужно менять. Да, понятно, что по большому счету это расходник. Но расходник, надо отметить, что не очень дешевый. Поэтому подушки, сейчас сразу скажу, они потрескавшиеся на всех осях. И на ленивце, и на ведущем мосту, и на передке. Поэтому придется потратить такую кругленькую сумму на то, чтобы эти подушки все поменять. Естественно, иллюзий я не питал, когда покупал машину, потому что машина не девочка. Машина достаточно уже побегала, поездила. Значит, вот здесь подушку меняли с этой стороны, видимо, не очень давно, потому что на ней трещин почти нет. А вот эта подушка, она вся в трещинах. И осталось ей жить не очень долго. Да, с такими трещинами подушка еще может долго ходить, кстати. Но и при этом она и хлопнуть может тоже в любой момент. Когда машину запускаешь, слышно свист. Вот здесь, видите, труба глушителя отсюда сечет, и, соответственно, рев у нас от глушителя идет. Точнее, не рев, а свист, как от реактивного самолета. Вот, тоже нужно делать, естественно. Дальше. Вот здесь у нас течет антифриз, подтекает, видите, тут с герметиком, значит, так по-русски уплотнять пытались. И, соответственно, все равно не получилось. Ничего не получилось. По-прежнему подтекает, видите. Вот одно из мест, которое мы нашли, где, собственно, антифриз у нас уходит. Дальше идем. Ну, с ресиверов я уже воздух стравил. Значит, здесь у нас воды не было. В этом ресивере небольшое количество воды, тоже все спустили, стравили. Это нужно, особенно в межсезонье, нужно делать периодически. Для чего? Для того, чтобы вот эта вся гадость, вся эта вода не замерзала в пневмосистеме, и чтобы потом не бегать и не кричать в рацию: ребята, помогите, у меня машина упала, подушки не качаются, там еще что-то, пожалуйста, помогите, что делать, не знаю. Вот, для этого и надо стравливать. Понятно, что те, кто работает на новых машинах, им вообще по боку. Что тут? Так, вот это надо, кстати, повесить, это где-то должно идти по-человечески, а не так вот висеть. Ребят, не спрашивайте, что я делаю, это такое колхозное решение пока, при помощи которого, собственно, поднимается кабина. Ну, пришлось его немножко усовершенствовать, чтобы кабина в случае чего не придавила. Поэтому электрический подъемник здесь. Страшно, да? Когда кабина поднимается при помощи электроподъемника, она поднимается достаточно быстро и при этом нелинейно. И когда вот она переходит в мертвую точку, это прям жестко. Потому что когда ты качаешь гидроподъемником, ты делаешь это очень аккуратно, чувствуешь, когда вот кабина уже подошла к мертвой точке, ты аккуратненько, аккуратненько, аккуратненько. Здесь же вот этого ты не чувствуешь, и ты не можешь плавно это сделать. И это очень напрягает. Прям пипец как напрягает. Ну что я могу сказать? В общем-то, двигатель очень красив. Ну реально очень красив здесь мотор. Огромный, 13-литровый, 480 кобыляк. Ну что, потихонечку начнем. Надо выяснить, во-первых, сколько нам слить примерно антифриза. Так. Термостат у нас находится вот здесь, вот в этой штучке. И, соответственно, нужно его поменять. В общем, вот здесь находится пробка сливная. Интересно. Вот удобно было бы, конечно, решение с краником. То есть ты кран провернул, или чтобы можно было шланг, трубку надеть. Смотрите, значит, вот здесь все красное, розовое. Значит, вот здесь антифриз идет, пропускает с этого патрубка. Дальше у нас идет снизу вот этот патрубок, конус, который идет на термостат. Здесь вообще все мокрое. Видно, что здесь антифриз уходил. Причем он уходил прям очень хорошо и очень конкретно.
Если что, это не я. Новый термостат. Вот это старый. И он... И что интересно, вот этот термостат новый полностью ложится, смотрите. Видите? Прижимает тарелка. Здесь он вообще не заходит. То есть он даже по диаметру не попадает. И обойма сама по себе кривая. То ли его заколачивали так. Ничего не понятно. Почему так? В общем, если вы сталкивались там на легковой машине или на современных грузовиках, на всех термостаты уже идут в сборе. Они завальцованы, запрессованы. То есть ты берешь просто термостат, вставляешь его в свое посадочное место, и он, собственно, у вас работает. В данном же случае термостат идет полностью разборный. То есть у него идут, значит, вот это, соответственно, основной рабочий элемент. При нагреве у нас, соответственно, выдвигается шток. И вот этот шток вот так приподнимает вот эту часть, тарелку термостата, и циркулирует антифриз. Проходит из одной части корпуса термостата в другую. Когда охлаждающая жидкость у нас остывает, закрывается элемент под действием пружины. Вот здесь стоит пружина. И, соответственно, вот так и работает термостат. Что случилось с этой машиной? Вот это заклинивший элемент термостата. Вот это рабочий, смотрите. Видите? Шток заклинил. То есть термостат у нас постоянно находился в открытом положении. Что происходило дальше? Двигатель в такую погоду не выходил на рабочую температуру. Двигатель, по сути, был холодный. И он не прогревался. Когда двигатель работает, скажем так, не в своем температурном диапазоне, у нас, соответственно, не выбираются зазоры такими, какими они должны быть. У нас увеличивается расход масла, у нас увеличивается расход топлива, то есть двигатель работает в неправильном режиме. Значит, что еще? Помимо всего прочего, вот здесь, смотрите, тарелка не ложится, вот этот стакан, точнее, не ложится полностью на корпус. И здесь видно, что при монтаже загоняли его силой и его погнули, его помяли. И здесь немножечко деформировано все. Что, попробуем примерить? Что у нас тут получится? Не смотрите, так никогда не делайте. Это колхоз лютый. Надо вот это все снимать. Теперь смотрите, задача. Вот на старом термостате у нас осталась тарелка. И вот здесь у нас, соответственно, вот такой выступ, он должен совпасть с выборкой именно в корпусе термостата. И вот задача теперь его подвинуть, потому что тарелка находится под напряжением, потому что ее давит пружиной. Ну, я ее, конечно, отцентровал, но она сместилась, пока я устанавливал. Сейчас будем ловить. Так, все, совпало. Все, отверстие совпало. Теперь потихонечку закручиваем. Вот, смотрите, предыдущие, когда устанавливали термостат, они его, видите, не по отверстию поставили, не по выборке, а вот здесь скол, видите? То есть они вот эту тарелку сцентровали неправильно. В итоге ее все перекосило, сжало, и одна из причин, почему термостат работал не очень правильно. Такие дела. А все уже намертво, да? Загнуло их? Да, их загнуло. Загнуло? Друзья, вот всегда, вот кто особенно на новых машинах работает, получают, ну там застряли где-то, там пару витков накрутили, крюки буксировочные, проушины, и все, их начинают тянуть, проушины загибает, ее клинит в резьбе, и бывает, что вообще, очень часто бывает, что вообще ничем не выкрутить, не вывернуть. Но с другой стороны... Не своруют на стоянке. Не своруют на стоянке, у тебя всегда уже вкручено, то есть ты уже не так боишься застрять. Вот. Ну и плюс проушины этой машине нужны, потому что это молоковоз,
И вот эту машину Мишаня выставил на продажу. Сколько ты ценник выставил? 2650. 2650. Ну, торгуем. Торгуем, да. Промокод TRAXTV, да? Машина хорошая, ездил один водитель. Лучшая компоновка, Каменс плюс Затыр 9. Все без проблем. Ну, вообще, не знаю, есть ли смысл ее снимать, напишите в комментариях, потому что, ну, КамАЗ и КамАЗ, что с КамАЗа можно взять? Хотя, с другой стороны, опыт эксплуатации КамАЗа с Каменсом. Но, тем не трудно. менее, я думаю, что в Ютубе не особо много видосов про КамАЗы именно. Я вот пытался найти что-то особо. Ну, не знаю, пишите в комментариях. Ссылочка на Автору на эту машину будет в описании. Проходим, смотрим. И сейчас Мишаня будет нам показывать, как менять картридж регулятора давления воздуха, осушителя. Картридж осушителя. Да? Ты не знал об этом? Нет, не знал. Сейчас узнаешь. Ты его накрутить? Не-не-не, петлю, удавку. Короче, мы сейчас пытаемся открутить осушитель, фильтр. Сейчас я покажу. Мы ставим фильтр-осушитель Феби. Опа! Но не просто влагоотделитель. Это масло-влагоотделитель. Так, смотрите. В общем, вот такая штукенция, серебристый. Он улавливает не только пары воздуха, да, пары воздуха, классно сказал, не только пары влаги, но и еще и масляные пары. На старых машинах это очень актуально, потому что когда компрессор начинает затирать систему маслом, все это, естественно, убивает пневматику, а пневматика здесь уже с электрикой, поэтому все это очень серьезно и очень дорого в ремонте. Поэтому не экономьте на этой штуке, стоит она не намного дороже обычного осушителя. Поэтому используйте такие штуки. Мишаня, как вы видите, дури у него дофига. И он пытается сейчас этот старый осушитель открутить. Картридж осушителя. Не получается, да? Пока нет. Все осложняется тем, что машина низкорамник. И здесь настолько мало места. Сверху висит кузовочек. И подлезть сюда очень тяжело. Низкорамник в этом плане это сплошные минусы. Значит, что мы это сделали? Вот это кран уровня пола. Еще родной, вапка. Жалко даже менять, да? Конечно. Но тоже всему приходит конец. И, собственно, краник тоже приказал долго жить. Поэтому мы его сейчас варварским практически способом будем менять. У нас куплено было на МАН. Феби, новенький, нулячий. Сейчас мы его сюда, собственно, и вставим. Итак, сейчас мы заполним фильтры маслом. Хотя, конечно, многие такое, значит, два противоборствующих лагеря. Одни говорят, ни в коем случае фильтры нельзя заполнять маслом. Другие, наоборот, фильтры обязательно надо заполнять маслом. Но мы на всякий случай заполним, потому что достаточно большой объем фильтров. Поэтому на всякий случай мы это проделаем. Ну и что, друзья, теперь самая грязная часть процедуры – это слив отработанного масла. Пришлось взять монтажечку побольше. Все. Чуть-чуть на себя. Здесь почти 40 литров масла должно слиться. Сколько бочка литров? Литров 40. Причем там уже было сколько-то. Ну нет, тут, скорее всего, масло тут еще на угар немножко подубежало. Подушки, видишь, какие потрескавшие? Да. Но еще походит. Да, конечно.
Ну, вот так как вы ездите, они еще похожи. Давайте убавим печку. Ну что, друзья мои, сейчас мы никуда не поехали, кататься уже поздно, спать хочется. Завтра у нас будет тестовая проездка. Значит, сейчас что мы сделали? Значит, прогрели машину. До 80 градусов машина нагрелась. Ну, грелась, естественно, очень долго. Пока эту чугуняку всю раскочегаришь на холостых. Без нагрузки имеется в виду. И где-то вот на улице на 80 градусах уже начал теплеть радиатор, то есть пошла циркуляция по большому кругу. А до этого минут 20 машина трактела, радиатор был абсолютно холодный, в салоне уже было тепло. Другими словами, термостат у нас включился, термостат у нас уже работает 100%. Единственное, что меня, наверное, смущает, что если уж таким образом так коряво был поставлен термостат, теми людьми, судя по всему, которые перебирали этот мотор, то насколько хорошо они собрали двигатель. Вот меня что беспокоит. Если уж в таких мелочах люди умудряются косячить. Значит, что еще? Давайте я по деньгам. Просто ради интереса, вот во сколько в денежном эквиваленте обошлась вот эта вот вся процедура, то, что мы сейчас сделали. Значит, кран уровня пола сейчас стоит где-то 3800 рублей. Ну, цена плюс-минус, давайте, вот я среднюю цену называю. Значит, антифриз обошелся нам в 3500 рублей. Фильтр осушителя сейчас где-то стоит 1500, тоже, опять же, плюс-минус. Ну, патрубок 600 рублей. Трубки, фитинги мы тоже, там, изолента, перчатки и все прочее тоже не считаем. Значит, фильтры, 2 масляных фильтра 3200. Масло, 2 канистры таких, ну, в среднем стоит где-то 11 тысяч рублей. То есть одна канистра где-то 5500. Ну, опять же, повторюсь, что это масло мы сейчас, можно сказать, обкаточное, чтобы понимать, каков расход масла этого двигателя. В принципе, все двигатели кушают масло, кто-то чуть-чуть, кто-то прям вот литрами. Дальше. Термостат с прокладками обошлось нам в 8600 рублей. Ну и колесные диски, которые мы вперед поставим, которые я вот показывал, ну, они в 20-ку. То есть диски я купил хорошие, не стал покупать Китай или уж наши отечественные, простите меня, пожалуйста. Вот. Итого у нас получилось 52 200 рублей. И это, друзья, только начало. Как вы знаете, сейчас мы машину всю посмотрим у официала, чтобы люди с опытом осмотрели эту машину, где какие косяки, что нужно делать в первую очередь, что подождет. И там, ну, по крайней мере, одни подушки, одни амортизаторы, там уже ценник за соточку выскакивает. Нужно понимать, ребята, что покупая такую машину в возрасте 17 лет, будьте готовы вложиться. Самое главное, что я сейчас удержал себя в руках, не стал залезать в остальные узлы и агрегаты. Сейчас просто начинаем ездить, начинаем работать и постепенно доделать все остальное. Не забываем про конкурс, не забываем дизлайк и отписка. А пока, друзья, всем пока.